круглый стол на тему презентации целевой модели медиаобразования в городе Якутске «Перспективы развития». Медиаобразование является частью модернизации системы образования. Оно учитывает открывающиеся достоинства виртуального мира и позволяет в полной мере использовать потенциал медиатехнологий. Для повышения уровня медиаграмотности, медиакультуры, медиатворчества педагогических работников, детей и родителей в городе Якутске реализуется модель развития медиаобразования, которая стимулирует процесс развития личности ребенка с помощью средств массовой коммуникации с целью формирования культуры общения с медиа творческих коммуникативных способностей, критического мышления, умения полноценного восприятия, интерпретации, анализа и оценки медиаконтекстов, обучение различным формам самовыражения при помощи медиатехники. У нас в сегодняшнем совещании участвуют наши друзья. Мы в октябре месяце подписали соглашение с Департаментом образования города Ялта, с Крымской киномедиастудией. У нас коллеги Елена Анатольевна Бондаренко, кандидат педагогических наук, доцент кафедры киноведения Всероссийского государственного университета кинематографии имени Герасимова, президент Ассоциации кинообразования и медиапедагогики Российской Федерации. В гостях у нас Елена Веленовна Куценко, заместитель директора Крымского киномедиацентра, член правления Ассоциации кинообразования и медиапедагогики России, координатор процесса развития кинообразования, медиаинформационной грамотности в Республике Крым, заслуженной работе культуры Республики Крым. Также у нас в гостях Алексей Александрович Демидов, старший научный сотрудник РАНГИКС, заместитель председателя комиссии по развитию общероссийской сети, лидер общественного движения «Информация для всех». И мы сегодня обсудим нашу модель. Выступят еще коллеги из города Якутска, мои коллеги. И первым для презентации целевой модели медиаобразования в городе Якутске я хочу предоставить слово Эльвире Айратовне Шайдуллиной, старшему методисту детского подросткового центра. Регламент у нас на выступление 15 минут, Эльвира Айратовна. Спасибо большое, Алексей Климентьевич. Меня слышно, да? Рада всех приветствовать. Доброе утро, наши друзья из Москвы и Крыма, и добрый день, коллеги из города Якутска. Разрешите представить вам, как уже было сказано, модель развития медиаобразования в городе Якутске. Прежде всего, хочется сказать, что целевые группы моделей – это педагогические работники дошкольного, школьного и дополнительного образования, дети и родители. Стратегическая цель нашей модели – это развитие доступного непрерывного медиаобразования в городе Якутске. Тактические цели также мы выделили, я их озвучу. Создание условий для формирования медиаобразовательной среды в городе Якутске, способствующей повышению уровня медиаграмотности, медиакультуры и медиатворчества педагогических работников, детей и родителей. Поддержка и сопровождение медиапроектов, информационное, научно-методическое, экспертно-аналитическое сопровождение на основе сетевого взаимодействия с образовательными организациями, такими как учреждениями культуры, общественными некоммерческими организациями, средствами массовой информации. И воспитание гармоничной и всесторонне развитой личности ребенка, осознанно пользующейся современными медиа. Также у нас определены задачи для дошкольных, общеобразовательных организаций и организаций дополнительного образования. То есть сейчас будет слайд, мы их разделили, да, эти задачи, но первостепенными задачами для всех организаций образовательных является прежде всего повышение уровня квалификации педагогических работников, открытие медиастудий в каждом учебном учреждении, телестудий и тому подобное.
А в основе модели лежит принцип реализации. Это доступность, массовость, разнообразность по содержанию формы, демократичный и диалоговый характер, непрерывность. Также в модели мы выделили компоненты медиаобразования. Это прежде всего медийная культура, медийная критика и медийное творчество. Ключевые понятия медиаобразования, то есть мы хотели бы немножко акцентировать внимание на них, это прежде всего медиакомпетентность, медиакомпетенции, технологии медиа, языки медиа и аудитория медиа. Модель медиаобразования реализуется через взаимосвязанные между собой направления, такие как, да, вот мы выделили, да, прежде всего, это направление образовательная площадка, съемочная площадка, событийная площадка, профориентационная и площадка медиалето. Направление образовательная площадка, опять же, у нас делится на 3 блока, да, то есть образовательная площадка для педагогических работников, в которой прежде всего курсы повышения квалификации, стажировочные, мастер-классы от профессионалов и педагогов, творческие встречи, семинары, вебинары и так далее. Да, все, что касается медийно-информационной грамотности. Для детей мы прежде всего предполагаем обучение по дополнительным общеразвивающим программам и программам внеурочной деятельности, которые нацелены на развитие медиакомпетенции, участие в образовательных медиапроектах, мастер-классов от профессионалов. И также мы предполагаем обучение родителей. Это прежде всего консультации, также мастер-классы от профессионалов и педагогов, родительские конференции. Затем съемочная площадка. Съемочная площадка, то есть у нас уже она реализуется, вы можете видеть на данном слайде, сколько у нас уже есть детских медиастудий, например, в школах, сколько в дополнительном образовании, сколько в учреждениях дошкольного образования, да, то есть уже определенные шаги в плане медиаобразования нами уже сделаны и продолжают делаться, да, но съемочная площадка предполагает прежде всего, конечно, открытие еще больших, они нацелены на создание, извините, медиапродукта, короткометражных, художественных, документальных, анимационных фильмов, видеопособий, социальных видеороликов и так далее. Так, дальше направление событийная площадка. То есть также у нас уже есть... ведется работа в этом направлении, то есть у нас проводятся определенные конкурсы, реализуются какие-то проекты, и завтра наши коллеги тоже на медиаплощадке будут о них рассказывать. То есть событийная площадка предполагает организацию и проведение фотовыставок, конкурсов, фестивалей, презентации медиапродуктов и других мероприятий. Профориентационная площадка. Мы предполагаем профориентационную площадку, и вот как вы видите на данном слайде, да, то есть у нас уже также ведется определенная работа в этом направлении. Это прежде всего ранее профориентация дошкольников и школьников в медиасфере, от медиатворчества к профориентации через медиаобразование, то есть это девиз вот этого направления. Хочется сказать, что с 2017 года Управление образования, Детский подростковый центр, Городской общественный совет по профориентации ежегодно проводит семейный фестиваль-конкурс профессиональных профстарт совместно с социальными партнерами, учреждениями СПО. Носители профессий на мастер-классах демонстрируют технологию выполнения профессиональных проф по различным компетенциям, в том числе звукорежиссура, видеопроизводство и фотографии на базе Якутского колледжа культуры и искусств. Также хотелось бы сказать о ежегодном конкурсе «Выбор проф. Якутск», который содействует развитию процесса профессионального самоопределения обучающихся и ориентирован на знакомство, популяризацию и стимулирование школьников для поступления в вузы столицы. Если говорить о медиасфере, то у нас ежегодно проводится конкурс направления актерское мастерство, журналистика, пользуется популярностью среди детей и подростков. Также да, с этого года у нас было направление реклама и связь с общественностью и русская филология, ораторское мастерство. И хотела,
Это мы взаимодействуем с Северо-Восточным федеральным университетом имени Амосова. И в направлении актерское мастерство наш партнер Российский государственный институт культуры и искусств. Далее, направление медиалето. Медиалето – это мы предполагаем организацию медиасмен в летних лагерях дневного пребывания на базе школ и учреждений дополнительного образования. Также разработка летних краткосрочных программ по развитию медиакомпетенции у детей. Хочется сказать, что уже в июне этого года нами запланирована смена медиалета для лагерей дневного пребывания на базе школы и учреждений дополнительного образования. Для эффективной деятельности по направлениям модели разработана дорожная карта, в которой представлены такие формы работы, как подготовка условий для запуска модели медиаобразования, разработка нормативной и регламентирующей документации, разработка пакета примерных моделей нормативных актов и планирующих документов для образовательной организации города. То есть это такие организационные моменты, да. Затем повышение квалификации педагогических работников, создание банка учебно-методических и технологических материалов для поддержки медиаобразовательной деятельности, разработка механизмов стимулирования, мониторинг и разработка механизмов поддержки и развития медиаобразования, создание координационного совета и запуск электронной площадки медиаобразования. Результатом эффективности реализации модели медиаобразования, на наш взгляд, являются следующие показатели. Увеличение количества педагогических работников, прошедших обучение по программам медиаобразования. Увеличение количества реализуемых медиаобразовательных программ дополнительного образования и внеурочной деятельности. Положительная динамика числа обучающихся, педагогов и родителей, охваченных медиаобразовательными событиями. Увеличение числа участников и призеров фестивалей, конкурсов, соревнований, медианаправленности. Увеличение количества партнеров, то есть образовательных организаций, учреждений культуры, средств массовой информации, общественных и некоммерческих организаций. Таким образом, реализация модели медиаобразования в городе Якутске будет формировать у обучающихся медиакультуру и медиакомпетенции принципиально нового типа. Новые наборы софт- и хард-компетенций будут востребованы на рынке труда в условиях новой цифровой экономики. Спасибо за внимание, дорогие коллеги. Спасибо, Эльвира Айратовна. Вот сейчас ситуацию в России, в медиаобразовании расскажет кандидат педагогических наук, доцент кафедры киноведения Всероссийского государственного университета кинематографии Елена Анатольевна Бондаренко. Елена Анатольевна, пожалуйста. Так, Елена Анатольевна с нами? Что-то не видно Елены Анатольевны. Может, что-то... Она приболела последнее время, может быть. Хорошо, тогда, вот, пока вот Елена Анатольевна подключается, хотелось бы слово дать вот нашей коллеге, вот Елене Велениной Куценко, заместителю директора Крымского киномедиацентра. Пожалуйста, вам Спасибо. слово. Добрый день. Спасибо большое. А можно мне презентацию, чтобы я запустила, дать право такое, нет? Кто у нас технический соорганизатора? Так, подростковый центр, пожалуйста. Да, все вижу, да, поделиться. Нет, оно не активно. Эльвира Айратовна, у кого там есть возможность мне дать разрешение на то, чтобы я включила презентацию свою? Да, сейчас, Елена Веленовна. Спасибо. Дорогие коллеги, очень рада видеть вас всех. Кого-то уже знаю, мы очень плотно общаемся. Столько времени, так приятно. Очень рада, что такая большая аудитория собралась, и это всегда здорово. Это говорит о том, что мы с вами идем правильным путем, в чем я уже убеждаюсь на протяжении многих лет, потому что рядом много коллег, которые приходят, узнают, к
чем мы занимаемся, и остаются рядом. Это значит, что то, что мы делаем, это правильно, нужно, и это должно быть. Ай, к сожалению, да, никак не получается включить. Вроде бы допуск есть, демонстрация экрана. Да, нет, ну у меня надо было мне переслать вам презентацию, наверное. Я подумала, что, как обычно, мы даем возможность включиться. И дальше пошло. Ну, чтобы не терять времени, давайте я начну потихонечку рассказывать. Наверное, мы уже много раз встречались с вами. Я пыталась рассказать о том, что такое медиаобразование, для чего оно нужно. Это такие общие слова, которые, в общем-то, ну, повторять не хотелось бы, и более конкретно тема у нас – это медиаобразование как метапредмет. На самом деле это так. Если мы будем рассматривать саму структуру и понятие, что такое медиаобразование, и сегодня большая часть из тех, кто пришел на эту конференцию, наверняка уже не раз заглядывали в разные пособия, в энциклопедии, в том числе в нашей педагогической энциклопедии российской тоже прописано определение медиаобразования. Знаете, что как трактует медиаобразование ЮНЕСКО, давая очень широкий спектр различных направлений деятельности в этой сфере. И поэтому мы неоднократно убеждались уже, вот собираясь с коллегами, обсуждая проблемы медиаобразовательные, что это реально совершенно интересное новое направление в педагогике, и которое дает нам возможность работать во всех сферах деятельности, начиная и педагогической, да, по всем специальностям, и в том числе и воспитательная, и развивающая, и, в общем, в любом направлении медиаобразования, медиаобразовательные технологии, направления медиаобразования, формы работы, они все замечательно встраиваются в нашу работу. Что такое медиаобразование? Вот в том плане, как мы его себе представляем и как мы это внедряем у себя в Крыму и в некоторых регионах Российской Федерации. Ну, во-первых, это изучение различных медиатекстов, различных медиа. На сегодняшний день мы пришли к выводу, что медиаобразование – это не есть журналистика, а это есть все средства массовой коммуникации и информации, которые готовят нас к жизни. Медиаобразование дает нам, во-первых, возможность приобрести навыки, и компетенции, которые остаются с нами потом на всю нашу жизнь. Почему и важно начинать медиаобразование именно с самого начала, то есть с дошкольного образования, потому что в этом возрасте посильно формируется то, что легко воспринимается детьми, маленькими детьми. И для каждого этапа развития есть определенные направления, определенные технологии, определенные медиа, которые мы можем эффективно использовать. И постепенно с каждым годом усложняя этот процесс, поднимая его по ступенечкам выше и выше, мы получаем вот этот замечательный поток непрерывного образования от детского сада и на продолжении всей нашей жизни. Потому что и мы с вами тоже в этой системе, мы тоже с вами продолжаем повышать свой и образовательный, и культурный уровень, да, и двигаться в этом направлении. Как мы уже говорили, вот встречаясь с коллегами, а сегодня очень много я вижу знакомых лиц, те педагоги, которые приходят к нам на наши занятия, с этого года, с января мы начали активно работать по медиаобразованию. И вот я буквально на прошлом занятии еще раз вот эту тему мы обсудили с коллегами, метапредметности медиаобразования. Мы говорим о
в воспитании вообще, что такое медиаобразование. Это возможность, используя различные современные технологии, современные средства, с помощью которых мы создаем современные тексты, медиатексты и передаем их друг другу. Мы формируем таким образом медиаграмотность, то есть учим сначала детей, ну и в первую очередь себя, жить в этом сложном, совершенно таком наполненном различнейшей информацией мире. И здесь, значит, мы работаем в двух направлениях, формируя два разных вида памяти. Так, что-то у нас так очень громко и радостно. Значит, во-первых, изучая различные медиа, а медиа здесь, как я уже говорила, это все средства массовой коммуникации, информации, которые условно можно разделить на два подвида: художественные медиа и информационные медиа. Внехудожественные информационные медиа. Мы формируем, во-первых, долгосрочную память детей. А долгосрочная память формируется благодаря тому, что мы с самого раннего детства с детьми занимаемся, давая им лучшие образцы литературы, анимацию, изобразительное искусство и так далее, мы формируем у детей долгосрочную память. Вот все, что дает нам художественные медиа, все, что дает нам художественная информация, она откладывается в нашем подсознании и потом всю жизнь остается с нами. Вспомните, ведь многие из вас с самого раннего детства, с детского сада помнят те стихи, которые учили, да? С ранних лет школьных помнят все, что вы познавали в это время из сферы художественной литературы. И эти познания, они помогали нам дальше двигаться по жизни, они формировали нас эстетически, то есть как человека. И дальше, накапливая эти материалы, мы становимся с вами интеллектуально грамотными людьми. А второе крыло – это информация внехудожественная. Это та самая информация, которая дает нам возможность жить сегодня, сейчас и здесь. Поскольку мы с вами живем в информационно насыщенном пространстве, и нам нужно учиться в этом пространстве ощущать себя, ну, скажем так, уверенно и жить в гармонии с этим миром. И это очень большое, скажем, такое направление, которое тоже мы должны с детьми изучать. И вот медиа. Второе крыло, вторая составляющая – это медиасредства, техники, технологии. Это тоже мы изучаем с детьми. Для чего? Для того, чтобы понимать, благодаря каким техническим свойствам, благодаря каким элементам языка, ведь для каждого медиа свой язык, создаются те самые медиа информационные сообщения, которые мы с вами получаем и в которых мы живем. И вот благодаря этому направлению, умению работать с технологиями и с техникой для того, чтобы получать, создавать свое и коммуницировать, мы изучаем, то есть мы как бы вот формируем в ребенке такую медиаграмотность, медиакомпетентность. И в результате, соединив оба эти два крыла, мы получаем замечательно подготовленного индивидуума, готового работать, жить в той среде, в том социуме, в котором он находится. Это очень важно. И вот это и есть тот самый, видите, вот к чему подвожу, что это реально метапредмет, начиная от образовательных целей, от самого начала и до конца жизни мы используем те медиатехнологии, которые нам необходимы для того, чтобы жить, развиваться,
профессионально готовиться к своей дальнейшей жизни, готовить себе карьеру, создавать свою карьеру. Ведь слово «карьера» имеет и положительное свойство, правда? Ведь мы все вот здесь собравшиеся на самом деле готовим свою будущую карьеру и профессионально готовимся, сегодня готовим и наших детей к этому, используя медиаобразование. Вольно, невольно, но мы уже давно с вами живем в этом в социуме, в этом поле, поэтому нам необходимо тщательно изучать. В самом начале, когда мы только стояли вот у истоков медиаобразования, у нас было такое понимание, что мы должны готовить специалистов в сфере медиаобразования, которые будут вести определенный урок, определенные занятия в школе или в саду, или где-то в сфере дополнительного образования. Но потом пришло понимание того, что на самом деле не может быть специальный человек, обученный только один в учреждении, который бы занимался медиаобразованием. И это реально так. Каждый из нас должен получить весь вот этот объем медиакомпетенций, медиазнаний, потому что всем нам это необходимо, педагогам разных специальностей, для того, Спасибо, чтобы... Елена Виленовна, буквально одна минута, чтобы завершить. Да, я завершаю, да, я уже подхожу к концу. Для того, чтобы работать профессионально, интересно, для того, чтобы работа доставляла радость нам и радость нашим ученикам, чтобы в школу они приходили, в детский сад с радостью и с желанием. И я просто сделала выборку в своей презентации по ВГОСу, по тем общим стандартам, которые на сегодняшний день утверждены, начиная с дошколы и заканчивая последними годами обучения в школе. Ведь все сегодня четко прописано и заточено на то, чтобы медиаобразование стало вот таким краеугольным камнем педагогического развития, мастерства и всей педагогической деятельности. Вот я на этом умолкаю. По поводу, можно пару слов по поводу вашей программы развития медиаобразования. На самом деле все действительно очень хорошо продумано, все четко сформулировано. Поэтому я думаю, что все у вас получится. Мы готовы рядом подставлять плечо и посильно делиться всем, что знаем сами. Спасибо, Елена Виленовна. Вы отметили очень такие важные моменты развития медиаобразования. И вот мы слышали топ от детей. У нас участники совещания, это начиная от воспитателей до руководителей от образовательных организаций, и дошкольных, и дополнительного образования, и школ. И следующее слово хотел бы я предоставить дошкольному образованию, которое использует средства медиаобразования для всестороннего развития личности ребенка. Трофимова Юлия Иннокентьевна, заведующая детским садом номер 82 Мечах. Юлия Иннокентьевна, пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Очень рада сегодня вас приветствовать на нашем февральском совещании. Сейчас откроется моя презентация, и я начну. Так. Видно, да, Дима, презентация? Было видно, теперь закрыла. Ага, сейчас. Регламент 10 минут. Мы живем в эпоху цифрового развития. Современный мир диктует свои реалии и потребности, поэтому использование ИКТ в образовательном процессе становится актуальной проблемой дошкольного образования. Одной из принципов ФГОС дошкольного образования является реализация программы в форме игры, познавательной и исследовательской деятельности, творческой активности. В современных условиях, решая проблемы познавательного развития дошкольников, нельзя не оценивать возможности новых информационно-коммуникационных технологий.
Но существует противоречие между необходимым использованием ИКТ в ДО в целях решения задачи развития познавательной активности и уровнем владения ИКТ-компетентности педагогов. Поэтому в 2019 году мы 6 дошкольных образовательных учреждений города Якутска объединились в одну инновационную сеть и начали поиск новых форм работы по использованию мультимедийных технологий, направленных на решение задач познавательного развития дошкольников. Таким образом, решили вместе работать над проектом «Мультимедийные технологии как основа организации поисковой активности детей дошкольного возраста». В 2021 году к нам присоединились еще 3 детских сада. Ресурсным центром являемся мы, МДО номер 82, «Меча». В первую очередь нам необходимо было дать детям ключ к познанию действительности. И таким ключом является проект, которого мы по-другому назвали Smart EG. Мы убеждены в том, что мир открытий – это мир возможностей. Эта мысль и является нашей миссией. Целью успешной реализации нашего проекта мы создали такую лестницу роста. Итак, 2019 год, шаг первый – это начало. Для развития проекта у нас были следующие предварительные условия. Это опыт и качество для проявления инициативы. Все дошкольные образовательные учреждения были готовы и работали по данной теме и имели наработки. И это второе, это одобрение управления образования. Был издан приказ, наша команда прошла обучение в городе Москва на курсах по теме проекта. Шаг второй – это анализ. Мы проанализировали, какую материально-техническую базу имеют детские сады СИО на данный момент. Также в феврале 2019 года с целью выявления востребованности отношений к внедрению в ДО ИКТ был проведен опрос родителей и педагогов. Результат показал, что проект актуален и востребован. Шаг третий – это видение. Когда провели первоначальный анализ, создали видение картины будущего развития. Цель и задачи, которые вы видите на слайде. Кроме этого, проект предполагает организацию виртуальных экскурсий по музеям, живописным местам, мультикомнат, целых городков типа Кинзани, онлайн-трансляции и прочее. Шаг четвертый – это действие. После того, как были сформулированы будущие перспективы, мы определили, какие шаги необходимы, чтобы это реализовать. Определив ключевые ступени развития, перешли к более долгосрочной программе действий путем реализации краткосрочных программ. С этого момента мы считаем, что проект был запущен. Шаг пятый – это создание среды. С этого шага начинается создание среды, которая включает аппаратные средства, программное обеспечение, разработку программы по медиаобразованию и получение педагогами необходимой квалификации в области ИКТ. Использование ИКТ не предусматривает обучение детей основам информатики и вычислительной техники. Это прежде всего преобразование предметно-пространственной развивающей среды, создание новых средств для развития детей, использование новой наглядности. Шаг шестой. Детализация. Этот шаг требует от участника проекта проанализировать те шаги, которые уже предприняты, и осознать, насколько они правильны и неправильны, на основе чего осуществляется коррекция необходимых действий. В данный момент мы сейчас находимся на этом этапе. И радует, что именно на этом этапе проходит наша сегодняшняя встреча. Мы сможем корректировать свои задачи согласно модели медиаобразования в детских образовательных учреждениях города Якутска, включиться в данный проект. На данный момент мы выделяем следующие положительные стороны использования ИКТ в ДО. Это применение электронных средств обучения, которые позволяют решать познавательные и творческие задачи с опорой на наглядность, делает занятия привлекательным и по-настоящему современным. Слайдовые презентации видеоролики, которые позволяют эффективно и быстро передавать информацию детям о тех моментах из окружающего мира, восприятие которых вызывает у них затруднения. ИКТ – это дополнительные возможности для работы с детьми с ограниченными возможностями здоровья. Использование информационных технологий побуждает детей к поисковой исследовательской деятельности, включая и поиск информации в сети интернет самостоятельно или вместе со взрослыми. ИКТ могут быть использованы на любом этапе организованной деятельности, как визуальное сопровождение к объяснению материала или как информационно-обучающее пособие, а также для контроля усвоения детьми образовательной программы. Высокая динамика занятий с использованием ИКТ способствует быстрому и эффективному усвоению учебного материала, развитию памяти, воображения, творчества детей. И последующий наш шаг – это будущая стратегия. Это то, с чем мы можем поделиться с другими до города Якутска, чтобы подняться на высшую ступень. Это качество дошкольного образования нашей столицы.
И на сегодняшний день нами достигнуто. Во-первых, в рамках организации медиасреды в ДО закуплены и используются интерактивные комплексы, ожившие картинки, интерактивные пазлы, интерактивные столы, планшеты, глобусы, документокамеры, цифровые микроскопы, говорящие ручки, сенсорный комплекс Вундеркин, интерактивная детская лаборатория на Ураше и так далее. Во-вторых, эффективно реализуются проекты, направленные на формирование дошкольников познавательных интересов, такие как Мичарленд, поколение Next, виртуальный музей, Мир Kids завод. Работает в студии маленьких журналистов «Юный блогер», мультипликационной студии, кружки робототехника, маленькие исследователи. Взаимодействие педагогов строится в режиме системных мероприятий через разнообразные формы. Семинар, деловая игра, мозговой штурм. Работа построена так, что в течение года каждое учреждение показывает открытые мероприятия по теме проекта. Мы распространяем свой опыт не только между нашим ее, но транслируем его на различных мероприятиях городского, республиканского, всероссийского уровня. Педагоги активно обучаются на курсах по ЕКТ, разработали персональные сайты, веб-сайт музея детских садов, индикаторы оценки эффективности применения мультимедийных технологий, авторские электронные пособия с региональным компонентом. Также мы создаем банк дидактических и методических материалов с использованием мультимедийных средств. Хочется отметить, что участие в проекте помогает педагогам совершенствовать свое педагогическое мастерство. При сетевом взаимодействии происходит диалог между образовательными учреждениями. Вот вы видите, уже из нашего, в феврале этого года был проведен Google-опрос, в котором приняли участие 218 педагогов. Ну, вы видите положительную динамику повышения КТ-компетентности педагогов по сравнению с опросом первый раз, который проводили. Промежуточные результаты работы по проекту показали, что дошкольники стали более коммуникабельными, любознательными, творчески подходят к своей деятельности. Ведь именно от поисковой активности ребенок получает удовольствие, ведь переживание ситуации успеха очень важно для его дальнейшего развития. И поэтому мы, конечно, очень рады, что это будет с продолжением. И перспективу мы видим создание условий для формирования медиаобразования до воспитания всесторонне развитого ребенка посредством организации медиасобытий, информационно-методическое, аналитическое сопровождение на основе сетевого взаимодействия с образовательными организациями, учреждениями культуры и средствами массовой информации. Спасибо за внимание. Спасибо, Юлия Иннокентьевна. Опыт будем изучать и распространять. И в городе Якутск у нас 3 организации дополнительного образования. Вот детский подростковый центр, который работает на местах. Кроме этого, я сейчас нахожусь во Дворце детского творчества, который находится в самом центре сердца города Якутска. И слово я хотел бы передать старшему педагогу доп. Образования Дворца детского творчества Анне Алексеевне Слепцовой. Пожалуйста, Анна Алексеевна. Да, здравствуйте. Я бы сегодня хотела рассказать о своем опыте, получается, в сфере мультипликации, мультпедагогики. Да? Так, попробую поделиться. Так, демонстрация у нас получится или нет? Видно. Так, попробую. Вот так видно, да? Да. Ага, хорошо. Так, мультпедагогика как средство развития детей. Ну, я сама дипломированный режиссер и работаю с детьми уже больше 10 лет, если так точнее, то уже 13 лет. И за это время выпустили очень много разных мультфильмов, которые можно посмотреть на YouTube-канале Юлук, детская студия анимация Юлук. Ну, также мы участвуем в разных конкурсах и так далее. Я сама являюсь энтузиастом развития, значит, мультипликации. Так, хотела немного работу показать, но там громкость сильно большая. Так, это были... Они сразу вдвоем включаются. Это были работы прикладного характера, да, из пластилина, из бумаги и также компьютерная анимация. По социальной деятельности я вот просвещаю людей насчет того, что мультипликация это не так сложно. К сожалению, сейчас у многих так сложилось, что мультики делают только, да, очень такие
одаренные люди, да, наверное, так у многих сложилось, да, что это очень трудоемкое дело, но на самом деле с развитием технологий даже на телефоне можно делать, вот, и поэтому я провожу разные вот мастер-классы для взрослых и детей по мультипликации. Вот по этой ссылке, по QR-коду можете посмотреть мастер-классы в нашем YouTube. Также провожу курсы по повышению квалификации по компьютерной и прикладной анимации. Самый первый курс мы проводили в прошлом году, то есть в 2020 году, в декабре, и записалось больше 100 человек, и получается, вот за это время 4 раза проводили, и больше 300 человек прошли вот эти курсы, всем очень понравилось, появилось осознание, как делать мультфильмы, да. Так, вообще, почему надо делать мультфильмы? Это, конечно, мультфильмы должны делать профессионалы, но для детского творчества тоже очень важно развитие мультпедагогики. Почему? Потому что для современных детей роль сказок выполняют мультфильмы. То есть раньше родители детям рассказывали сказки и так далее, да, но сейчас дети набирают вот, как бы словарный запас, набирают опыт жизненных ситуаций через просмотр мультфильмов. И, конечно же, вот когда словарный запас развивается, да, нам важно, чтобы наш ребенок тоже смотрел якутскоязычные мультфильмы. Якутский язык – это наш второй государственный язык, который, к сожалению, в последнее время очень стал как-то реже употребляться в разговорной речи у детей, потому что даже в деревнях дети быстрее осваивают русский язык, чем родной якутский. Вот. Потому что идет вот больше просмотра по YouTube, по телевизору, именно вот закладывается основа мышления на русском языке, и поэтому им легче говорить на русском языке, чем на якутском. Поэтому мультфильмы надо делать именно для того, чтобы вот наше младшее поколение, да, растущее, они осваивали язык. Так, мультфильмы сейчас с развитием технологий можно делать, как я уже говорила, даже на телефоне, можно на компьютере. Разные есть технологии по созданию мультфильмов. Угу. И в этом отношении мы, педагоги, должны быть флагманом для развития детей, приобщать детей к творчеству через вот создание мультфильмов. И мы сейчас, да, живем в мире прошаренных детей, которые умеют даже больше, чем родители, больше, чем мы, просто тыкая телефон, да, методом тыка учатся, узнают. И мы не должны отставать от нашего нового поколения и развиваться, вникать в тему и предлагать детям творчество вот в таком современном виде, как анимация, в виде вот творческого развития, чтобы дети не просто рисовали и лепили, да, а вот именно из вот этих рисунков, из вот этих вылепленных людей, животных делали бы свой собственный мультфильм. Также можно использовать вот эту анимацию для обучения других детей, например, сделать такой социальный ролик про экологию, например, про дорожное движение, то же самое, да, нельзя переходить на красный свет. Сделали мультфильм, показали в другой группе. Уже получается как бы обучение детей детьми. Вот. И можно вот разнообразить свои занятия интересными мультипликационными занятиями. Так. У вас все, да? Нет, еще была почему-то перемотка. Вот. Ага, вот. И что еще хотела сказать? Что... Так, вот, ну, давайте быстро перемотаю, да, какие вот, значит, фотоаппараты, можно телефоны использовать, озвучка. Вот очень важно мультипликации, озвучка, развитие речи у ребенка идет. То есть ребенок пытается эмоционально, выразительно озвучить своего персонажа, и он слушает со стороны, как его речь звучит.
У меня есть такие дети, которые очень с сильными нарушениями речи пришли, да, а после нескольких занятий они уже развивают свой речевой аппарат и слушают со стороны свою. Сказка о белке и жар-птице. Да. Белку Тоже зовут. как-то все вместе включилось. Это был слайд про то, как, значит, мультипликации. Мы сейчас проводим занятия дистанционно, и очень хорошо идет как семейное творчество, потому что мультфильм делает не один человек, да, очень хорошо, если помогают родители, старшие братья, даже младшая сестра может нарисовать фон и поучаствовать в создании мультфильмов. Кроме того, что мы проводим занятия, мы проводим разные конкурсы для того, чтобы стимулировать развитие мультипликации. Да? В октябре это к Международному дню анимации. Проводим маленькую фабрику мультфильмов. В декабре конкурсы по сказкам. И вот в апреле мы собираемся провести небольшой конкурс по стихотворениям. Это все на мультипликацию. Да? Так, и курсы. Вот я уже сказала, да, провела за 2 года, ну, за 1 год, за 1,5 года, можно сказать, 4 курса, в которых была вот прикладная анимация, значит, из бумаги, из пластилина, и компьютерная анимация. Очень много было желающих и обучившихся, которые научились делать свои небольшие анимационные работы и уже участвуют в разных конкурсах и развивают своих детей. Это и воспитатели, это и учителя, это и вот педагоги дополнительного образования, и даже библиотекари тоже приходили на обучение. Время. Да, ага, это все последнее. И про семинар хотела сказать, потому что вот в семинаре можно не просто как бы рассказать о своем опыте, да, но это обмен мнениями по мультпедагогике. Мы собираемся провести его в апреле, в прошлом году тоже очень хорошо прошло. Так, и вот мои предложения по развитию мультпедагогики, да, именно по мультипликации. Это открывать в центрах детского творчества разные кружки по мультипликации. Можно в каких-то существующих кружках, например, кружок по рисованию, да, ввести блок по созданию мультфильма. В самом конце сделали мультфильм, да, вот, и проводить различные мероприятия для популяризации направления и, ну, конечно, работать над созданием, расширением национального детского контента, потому что контент – это у нас, что называется, все, да. Наше телевидение НВК собирается открыть новый детский канал. Да, слышала, наверное, вот, и они уже требуют, чтобы был контент, хотят, чтобы были... Спасибо большое, Анна Алексеевна. Да. Это все понятно, мы работаем в этом направлении. Вот сейчас у меня поступила информация, что Елена Анатольевна Бондаренко подключилась. Хочется дать ей слово. Елена Анатольевна, пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Очень рада всех видеть. Прошу прощения, маленькие технические неполадки, не смогла подключиться вовремя. Ну, надеюсь, что сейчас я исправлюсь. Вроде бы уже технических проблем нет. Я хотела сказать несколько слов о том, что сейчас творится в стране, и не только в стране, во всем мире. У нас сейчас самые различные теории того, как развивается информационная среда. Считается, что современный человек растерянный, о чем говорила еще Татьяна Анатольевна Черниговская, и что современному человеку очень сложно освоиться в информационной среде и сделать ее средой своего развития. Но на самом деле и в тех выступлениях, которые уже прозвучали, и в реальности информационная среда уже не препятствие для развития, но скорее среда, которая ставит перед нами действительно новые задачи. И очень интересно то, что происходит в этой среде. Поскольку я еще имею отношение к кинематографии, я могу сказать, что уже в течение 10 лет наблюдается большая активность
якутского кинематографа. Люди очень много снимают, очень много пишут сценариев. Большая активность в среде документального кино, игрового кино. И, как мы сейчас с вами уже слышали, большая активность в среде телевидения, особенно цифрового телевидения. Действительно, цифровая образовательная среда предоставляет нам очень много актуальных возможностей. И вопрос только в том, как мы, собственно, сможем их использовать. Эта педагогика совершенно нового уровня, потому что она предлагает нам сделать активной среду общения, которая раньше была у нас вне этой сферы. Как мы видим, мы можем не только иметь какой-то общий информационный банк для каждой возрастной среды, начиная с детского сада, о чем раньше нельзя было даже и мечтать. Но и с другой стороны, в каждой информационной среде акцент падает при освоении того, что мы имеем, на самоопределение ученика, на раскрытие таланта учителя, на более полное раскрытие личностных потенциалов всех участников образовательного воспитательного процесса. Этот акцент делает преподавателя и воспитателя особо ответственным за поиск оптимальных путей обучения и воспитания. И должна сказать, что в современной информационной среде нельзя недооценивать роль искусства. Именно поэтому я и упомянула об активности в области кино. Именно искусство активизирует сферу мышления. Именно искусство закладывает у нас основы сравнения, аналитики, того, что мы называем критическим осмыслением реальности. И именно в реальности искусство в тех странах, как показывает мировой педагогический опыт, где это реально происходило, именно искусство помогало и помогает осуществить уже давно продекларированный, но на практике далеко не всегда реализованный принцип перехода от школы знаний к школе развития. Если мы с вами вспомним о том, что наиболее конфликтным и мешающим элементом является эффект параллельной школы, получение различных знаний через средства массовой информации, мы всегда говорили о том, что эффект параллельной школы должен работать на педагога и на ребенка, потому что обилие и противоречивость информации, гонка за сенсацией, эффекты скрытой рекламы, то, что мы имеем в современной информационной среде, это то, что атакует современного ребенка с экранов телевидения, компьютера, пытается проникнуть к нему через смартфон. Поэтому единственный вариант противостояния этому – это выработка собственной электронной среды. В этом отношении модель «Медиагород» одна из самых современных, одна из самых интересных. Мы наблюдаем как раз, как через искусство активизируется восприятие ребенка. И, собственно говоря, вот такие вот проекты, которые исходят в первую очередь от педагогов, которые знают своих детей, которые представляют свою информационную среду, которые могут их программировать, учат детей ориентироваться в ней, с самого начала приобретать элементарные навыки чтения, переработки, анализа информации. И вот таких вот проектов сейчас по России, не таких, как «Медиагород», я имею в виду гораздо более локальные проекты по медиаобразованию, где-то только школьные, где-то это касается только детского сада. Но, тем не менее, медиаобразование реально становится инициирующей педагогической технологией, которая изменяет сами принципы формирования образовательной среды. Именно медиаобразование сейчас позволяет выделить основы обновляемого диалога учителя и ученика и создать новую гуманистическую модель образования и воспитания на новом этапе развития общества.
Интересно, что именно в медиасреде сейчас происходит развитие элементов культуры. И мы видим, как здесь, в Якутске, позитивное отношение к культуре формируется в первую очередь через себя. Догадки, которые высказывались учеными, ну и сейчас считаются открытием, как я услышала, на элементарном уровне делаются вашими замечательными преподавателями, потому что действительно сейчас в цифровой образовательной среде анимация, сказки, читаемые и сопровождаемые иллюстрациями. Электронная среда предлагает детям сказку на ночь. Электронная среда предлагает элементы развития. Электронная среда предлагает элементы формирования позитивного отношения к чужим культурам, которые не воспринимаются как чужие, воспринимаются как иные и становятся поводом для освоения мира на совершенно новом уровне. Смысл и содержание учебно-воспитательного процесса позволяет сейчас максимально приблизиться к тому, чтобы другая культура становилась элементом своей, и чтобы необходимым элементом, фактором вхождения в образовательное пространство, которое соответствовало бы требованиям развитого информационного общества, становилась бы собственная национальная культура. Как мы видим, это приоритетная цель образования и воспитания сейчас, и различные формы проявления культурного потенциала учащихся переходят в различные формы общего проявления культуры. Создаются модели образовательной и воспитательной среды нового типа, где коммуникативная компетенция становится на первое место. Но тем не менее мы имеем качественное развитие и творческих качеств личности, и рефлексии, и критического мышления. И мы получаем в современном обществе широчайший спектр реализации художественного творческого потенциала учащихся, в первую очередь, на материале медиаобразования. Происходит изменение сферы мотивации, ценностных ориентаций. Таким образом, медиаобразование становится реальной подготовкой к активной жизни в открытом информационном пространстве. И все современные инициативные проекты, проекты, которые возникают на базе конкретных образовательных и воспитательных учреждений, которые действительно созидают новую образовательную среду и снизу, и сверху, приводят нас к тому, что общество перестраивается, и информационное пространство становится совершенно иным. Таким образом, мы готовим и основы процесса вхождения в мировое образовательное пространство при открытом диалоге культур. Только в творчестве, в диалоге, только в информационном взаимодействии человека и мира может происходить реальное развитие ребенка и формирование гражданина. Ну, перспектива развития нашего образования в формировании целостной системы, которая позволила бы интегрировать освоение искусства с позиции неформального освоения уже существующих методик и технологий образования для создания наиболее благоприятной педагогической среды. И в этом я надеюсь, что мы с вами поможем друг другу, потому что то, о чем говорит наука, и то, что делает практика, очень тесно смыкается. И те методики, которые мы можем предложить, как накопленные, как идущие от этих инициативных проектов, во многом пересекаются с тем, что предлагаете вы. Я надеюсь, что мы будем весьма полезны друг другу. Спасибо, уважаемые коллеги. Елена Анатольевна, большое спасибо.
И вот сейчас в данное время вот в рамках февральского совещания идет вот переговорная площадка «Год культурного наследия народов России», совместные проекты. И в нем участвуют несколько республик, и в том числе Республика Крым. И вот дальше вот, ну, наш круглый стол будет, вот, протокол ведет детский подростковый центр. Я хотел бы передать вот в руки управления Наталье Николаевне, руководителю детского подросткового центра. Я хотел бы наших экспертов, гостей, Алексея Александровича, вот всех поблагодарить за участие в нашем февральском совещании и те предложения, которые вносят. Вот, ну, работа же очень творческая, и я очень всегда, даже работая в школе, очень трепетно, бережно пытался относиться к творческим людям, не пытаясь ограничить. Но в то же время, как начальник управления образования, который ведет вот образование в городе Якутске, я должен, ну, задавать вектор. И вот то, что медиаобразование должно развиваться, я уже понял, ну, достаточно уже где-то 7 лет тому назад, и вот ну, начальником уже пытаюсь вот это все реализовать уже по городу Якутску. В течение 3 лет у нас почти во всех школах и во всех детских садах у нас есть и социальные сети, и вот площадка появляется. И цель сегодняшнего мероприятия – объединить всех. Хотя мы проводили семинары, конференции и так далее, но этого еще недостаточно, чтобы люди творческие включились со всех детских садов. Это может быть и даже не система образования, это могут быть и общественники, и люди, которые работают в этой сфере, которые перешли, вот как Анна Алексеевна, режиссер, да, стала работать в системе дополнительного образования. Вот Елена Вилейновна, вот Республике Крым тоже очень повезло, что человек с таким образованием очень связана тесно с системой образования и ведет вот эту работу. И понимаю, что вот методически подкованно мы подписали соглашение, ведем такую работу. И я очень сильно извиняюсь, мне надо, часовые пояса у нас очень разные, и мне надо мероприятие проводить практически одновременно. Сейчас я откланяюсь и передаю руки правления Наталье Николаевне. Спасибо. Спасибо большое, Алексей Клементьевич. А мы, уважаемые коллеги, продолжим работу нашего круглого стола. И мне хочется предоставить слово Ирине Сергеевне Бурцевой, заместителю директора школы номер 38 по теме формирования информационной культуры в работе классного руководителя. Пожалуйста, Ирина Сергеевна. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я надеюсь, что демонстрация видна, звук у меня слышно, потому что я вас прекрасно вижу и слышу. И надеюсь, что все у нас будет нормально. Очень интересное совещание, на самом деле. Я для себя очень много подчеркнула. И хотелось бы тоже обратить внимание на медиаобразование. Сейчас я хочу выступить как классный руководитель, как из опыта работы классного руководителя, которого в медиапространство перевели дети. Совсем недавно, можно так сказать, да, я получила класс, и когда я их увидела, и когда начала с ними знакомиться, я видела, что дети очень увлечены телефонами, интернетом, то есть они висели на телефонах, что меня привело вот к такой идее, чтобы этот класс сделать информационно-технологическим. И уже забегая вперед, могу сказать, что после выпуска они свой класс подтвердили, тем самым, что после 9 класса из 10 выпускников 7 поступили в технические вузы и 3 гуманитарные. Ну, я являюсь учителем иностранного языка, поэтому 3 – это мои ребята. После 11 класса из 27 выпускников выпустилось 18 ребят, которые связали свою жизнь информационно-техническим направлением, и вот с иностранными языками и с естественной наукой. Также я хотела бы гордо сказать, что 3 выпускника имеют достижения по WorldSkills на уровне республики, Дальнего Востока и России по географическому дизайну, эстетической косметологии и 3D-моделированию для компьютерных игр, что как бы немаловажно для такого класса. Да? И еще я хочу сказать, что вот сейчас ребята являются студентами, и они одновременно работают. Ребята, одноклассники, 3 мальчика. Они Ирина Сергеевна, слайды не идут. Не видно, да? Вот так видно? Так видно, они просто не двигаются. Простите, ну ладно, ничего страшного, тогда так. Ага.
Трое из этих ребят являются программистами, то есть они делают услуги для организаций. Два мальчика у меня работают по технике, то есть они ремонтируют различную технику. И две девушки у меня занимаются видео и фото услугами, то есть они делают конкретно хорошие видео, и я бы хотела показать, какую работу я провела. Да. Вообще проектная деятельность на тот момент, когда я взяла класс, была очень популярна, и мне очень нужно было соединить медиапространство и проектную деятельность. Конечно же, в принципе, это очень даже можно сделать, запланировать как классный руководитель, потому что целью проектной деятельности является понимание, применение учащихся знаний своих, да, которые они приобретают, возможное планирование и как они могут это сделать. Самое главное для классного руководителя понять, что такое, какие виды проектов есть, да, исследовательские, информационные, творческие, игровые, практические, и их применять вовремя, в самом нужном моменте, чтобы не было, как говорится, отскоков назад. И хотела бы показать примерные темы проектной работы, которые я сама использовала. И здесь, конечно, были дополнительные потом. И самое первое, нужно, чтобы дети понимали, как работать в информационном пространстве, как правильно принимать и получать информацию, поставить эту цель, взять правильную информацию, использовать его правильно. И для этой такой цели я, конечно, сначала начала работать с бумажными носителями, чтобы дети сами поработали в интернете, а потом это выкладывали на бумаге. Затем наша работа перенеслась с бумажной вот таких вот работ на более такой уже электронный вариант, могу сказать, да, в PowerPoint, чтобы учащиеся с малых лет могли это уже делать. Ну, сейчас я могу сказать, что начальные классы прекрасно это делают при помощи родителей, но здесь вырабатывались такие навыки, чтобы именно самостоятельность, возможность изменения каких-либо там картинок и так далее, да. Очень важно при проектной работе именно с информационными пространстве, чтобы ребята работали в группах индивидуально, в каких-то больших группах, маленьких группах, микрогруппах, и чтобы эти микрогруппы, они всегда перемешивались, потому что у каждого есть свои таланты, и получается, чтобы, ну и внутренний класс, чтобы внутри атмосфера была такая тоже положительная, чтобы все друг с другом дружили. То есть тут очень много классных таких задач, которые решает классный руководитель. Так, очень важно, что вот я, например, сделала так, чтобы ребята сами могли делать свои мероприятия, после мероприятий какие-то тезисы, выступления, чтобы видеопрограммы какие-нибудь, да, чтобы они могли показывать, какие мероприятия у них были в конце года, во время мероприятий, в течение четверти и так далее. Тут, ну, в принципе, это простые такие технологии. И с 7 класса я начала их учить конкретно по программированию в технике, начала знакомить их с различными программами, в которых можно работать с видео, как снимать, с каких углов, как понимать. И я бы хотела немножко показать чуть-чуть совсем работы детей, которые вот с 8 класса начали снимать видео в различных мероприятиях. Я их приглашала на различные мероприятия, просто предлагала наши услуги как классный руководитель, чтобы дети снимали. Это работа ученицы 8 класса, получается. Здесь, получается, ученица, ну, как бы рекламировала конкурс. Это работа ученика в том же конкурсе, ну, то есть другого ученика уже, да, то есть, видите, там кисть руки совсем другая, отношение совсем другое, но именно работа с кадром, понимание всего материала. Я, если честно, очень горжусь тем, что вообще уже готовые такие большие материалы могут создавать учащиеся, ну, как бы среднего звена, да. Ну, были, конечно, простые.
У каждого ученика свой почерк, и очень важно, чтобы на таких моментах не надо сравнивать детей, потому что кто-то так видит, кто-то так видит. И самое главное, чтобы у детей был вот эти вот ход работы, в которых они должны именно по проектам работать. Как они должны написать сценарий, распределить свои обязанности, выбрать главных героев, свои атрибуты, смысловую нагрузку, использовать наложение различных фильтров, наложить музыку, замедление кадров. То есть все это вот, когда я давала какие-нибудь проекты, я конкретно давала, что на этом занятии у вас обязательно должно быть, скажем так, замедление кадров, там, наложение каких-то определенной музыки. То есть они искали, они работали со своими, скажем так, проектами очень долго. И одним из самых лучших вариантов того, что в конце учебного процесса нашего 11 классе все учащиеся получили свое портфолио. Они сделали свое портфолио, чем я очень горжусь и хотела показать работу 11 класса. Вот такое вот видео готовили каждый учащийся, 27 таких видеороликов, очень хороших, я могу сказать, да. Здесь очень важна именно информационная часть, да, сценарий, что там должно быть поэтапное, потом кадры вот эти вот. И я считаю, что работа изначальная с малых лет – это очень важно для наших детей. У меня на этом все. Я сейчас хочу Спасибо большое, Ирина Сергеевна. Я думаю, что нам, коллегам, было интересно послушать и посмотреть то, над чем уже работают сейчас как классные руководители, работают с детьми, приобщая их к медиаобразованию. Ну и, конечно же, задачи любого учебного предмета школьного курса могут быть переплетены с задачами медиаобразования и решаться совместно. Учитель-предметник является той социальной силой, которая может и должна пропагандировать и внедрять информационную грамотность в широкие массы. И, конечно, сейчас я хотела передать слово Курчатовой Светлане Алексеевне, учителю химии Мархинской школы номер 2 по теме использования медиапрограмм для выявления функциональной грамотности учащихся. Светлана Алексеевна, так, я сейчас включу демонстрацию экрана. Так. Так, надеюсь, всем видно? Меня слышно? Ага, хорошо. Хорошо. Я как учитель-предметник, и мы с вами знаем, да, то, что сейчас мы живем в такое время, когда очень много информационного потока. Получается, очень много информационных потоков, всяких социальных сетей, ютубов, телевидения. И одним из главных в настоящее время мы должны учить детей именно функциональной грамотности. То есть, простыми словами, мы должны детей научить использовать полученные знания в повседневной жизни. Вот к чему мы должны, ну, то есть вот к чему мы стремимся. И так как я учитель химии, то я знаю, да, то есть мы учим детей, то, что химия – это одна из точных наук, и
малейшая неточность зачастую приводит к очень тяжелейшим последствиям. Поэтому одна из главных заповедей всех учеников, которые начинают изучать химию, это соблюдать точность во всем. Это в химических формулах, химических терминах, названиях соединений. Но со стороны СМИ именно могут встречаться такие неточности. Например, чем же это обусловлено? Это у нас рекламные ошибки. Например, целью привлечь внимание потребителя, используя средства манипуляции массовым сознанием. Также ошибки могут в художественных фильмах и литературных произведениях, целью передать художественный замысел. И также могут быть информационные, то есть благодаря оперативности, содержащие химические ошибки. И также могут быть неточности перевода, то есть, например, на этикетках, там, пищевых, или также в рекламах, фильмах и книгах. Поэтому, исходя из этого, на уроках мы стараемся давать именно акцент на этом. То есть мы изучаем какую-то тему, и дети потом разбирают именно вот эти вот рекламные ролики и должны сказать, в чем же тут, например, какая-то ошибка или в чем неточность. И давайте, например, на примере... Ксения, извините, у вас не идут слайды. Не Слайды не видно. О, сейчас, извиняюсь. Так, а сейчас видно? Да, сейчас все хорошо. Хорошо, то есть, как уже было сказано, то, что допускаются какие-то ошибки не специально, но с какой-то целью. И на примере, например, популярной рекламного ролика Colgate Maximum защита от кариеса. Так, давайте прослушаем. А ты покрасил со всех сторон. Если пропустишь хотя бы один участок, именно там начнется разрушение. Разрушение? О, стоматолог сказал то же самое о моих зубах. Кариес часто возникает в местах, недоступных зубной щетки. Colgate содержит жидкий кальций фтор и проникает между зубами со всех сторон для максимальной защиты от кариеса. Пап, смотри, я защитил дверь от кариеса со всех сторон. Совсем как Colgate. Colgate – максимальная защита от кариеса. Рекомендация стоматологов номер 1 в мире. То есть это у нас была одна из очень популярных реклам, да? И что тут нам сказали? Нам сказали то, что они используют что? Фтор. А фтор учащиеся знают, что это агрессивный так называемый газ-убийца, разрушающий зубы, вызывающий химические ожоги. И очевидно то, что в рекламе они имели в виду соединение фтора, а не сам фтор. То есть вот. И также нам сказали, используется жидкий кальций. А кальций – это металл с температурой плавления аж 851 градус. То есть при нормальных условиях он не может быть жидким. То есть вот такие вот ролики могут дети заметить, такие вот неточности, да. Или, например, еще один ролик, это у нас, эта реклама у нас уже более свежая, да, которая очень часто можно увидеть там по СТС, по ТНТ, да, и также в ютубах. Так, это у нас, так, черный жемчуг. Первый морщины, сухость, что-то кипятили, кожа теряет коллаген. Крем коллаген черный жемчуг. Умная норма коллагена за одно применение. Для молодой сияющей кожи. Черный жемчуг. То есть вот еще одна реклама, да, про галоген. Галоген мы сейчас знаем, то, что мы его можем встретить очень много, да, там очень много людей говорят об этом, да, галоген он нужен. И да, галоген у нас содержится именно в организме, но галоген наш организм вырабатывает сам. Но, естественно, галоген, как только мы начинаем, то есть при старении кожи галоген у нас становится меньше. Это правда. Но тут нам сказали, что при использовании этого крема мы можем употреблять, получается, что ежедневную норму галогена. А это у нас на самом деле неправильно. Почему? Потому что, как уже было сказано, галоген вырабатывается самим организмом. Он состоит из аминокислот, и все аминокислоты у нас есть в организме, кроме лизина. То есть на самом деле нам нужно употреблять те продукты питания, которые в своем составе имеют лизин. Следующее, почему галоген у нас не может проникать в нашу кожу, да, потому что галоген, частицы галогена, они у нас большие, и они просто-навсего не могут пройти через нашу дерму. То есть
тот крем галогеновый, да, он у нас будет лежать на поверхности, и так такового суточную норму галогена мы не можем из этого получить. И тут задается вопрос, да почему тогда люди, пользуясь этими кремами, могут видеть какие-то эффекты, да? На самом деле галоген ложится как пленкой, и он у нас будет удерживать влагу. И за счет этого мы можем сказать, что галоген действует, но на самом деле это не так. И поэтому, как было уже ранее сказано, лучше употреблять пищу, которая в своем составе имеет лизин, это, например, мясо, там, фасоли, рыбы, и в этом случае у нас галоген будет уже сам вырабатываться в нашем организме. В принципе, таких реклам очень много, они также встречаются в литературных произведениях или даже на полках магазина, да, то есть нам очень часто говорят, что вот растительное масло без холестерина, но мы должны знать, что холестерин в растениях его так и так нету, то есть любое растительное масло будет без холестерина, но в СМИ, это у нас маркетинговый ход, то есть они у нас так продвигают свои товары. И за счет этого получается, что мы должны? Мы должны именно детей именно что сделать? Должны научить использовать вот эти вот знания, информацию, которую дает нам СМИ, должны научить их переваривать, грубо говоря, да? То есть мы должны научить детей использовать информационную программу, дать навыки именно фильтрации вот этих вот этой вот информации. Таким вот образом мы считаем то, что именно с помощью вот этих вот медиаобразований мы можем достичь именно функциональной грамотности учащихся. То есть учащиеся могут потом знания, полученные на уроках, использовать в жизни. То есть они уже могут что-то говорить, да, я с этим согласен, нет, я с этим не согласен. Спасибо, у меня на этом все. Спасибо большое, Светлана Алексеевна. И разрешите мне слово предоставить Николаевой Галине Андреевне, педагогу-организатору школы номер 19 по теме «Роль медиаобразования в процессе театрально-творческой деятельности учащихся в системе дополнительного образования в общеобразовательной школе». Здравствуйте, уважаемые коллеги и участники совещания. Я хочу сегодня рассказать тему «Роль медиаобразования в процессе театрально-творческой деятельности учащихся в системе дополнительного образования в общеобразовательной школе». Медиаобразование является одним из основных частей модернизации образования. Он учитывает открывающиеся достоинства виртуального мира и позволяет в полной мере использовать потенциал медиатехнологий. Документы правительства Российской Федерации демонстрируют значимость для государства задач формирования медиаграмотного общества и медиабезопасной цифровой образовательной среды. Создание и применение цифровых мультимедийных образовательных ресурсов становятся эффективными инструментами не только для обучения и воспитания, но и для личностного развития школьников. Медиаобразование нацелено на медиакультуру учащихся и для медиакомпетенции принципиально нового типа. Это новых наборов софт и хард компетенций, дающих возможность реализовать мультимедийные цифровые проекты, быть в будущем востребованным на рынке труда и социализированным в обществе в новых условиях цифровой экономики, да? И через медиаобразование в процессе театрально-творческой деятельности в системе дополнительного образования в общеобразовательной школе мы можем добиться того, что дети будут получать чувство прекрасного, интересного, удивительного, смыслообразующего для формирования эстетического вкуса, познавательного интереса, творческого мышления и гармоничного развития его умственных, физических и творческих способностей. Потребность в быстром восприятии, в анализе информации, оперативности, принятии осознанных и ответственных решений, формировании собственной точки зрения и умения ее отстаивать, все это требует творческого воспитания детей, поскольку именно творчество есть важнейшая составляющая многих профессий, да?
Творческие и неординарные личности, умеющие нестандартно мыслить, видеть необычное в обычном, имеющие богатую фантазию, которые открывают и развивают новые, чрезвычайно важны в настоящее время для больших перемен, происходящих в нашей стране и во всем мире. Нам же в первую очередь на что следует обратить внимание в творческом воспитании ребенка. Для этих задач нужен новаторский и экспериментальный подход. Через медиаобразование, процессы театральной деятельности мы можем достичь этого. Медиатворчество – это ресурс самопознания, познания мира и его отражения в зеркале медийных продуктов. Занятия с элементами медиаобразования проходят естественно и непринужденно. Очень часто в процессе игры, в таких играх для ребенка важна самостоятельность, самопознание мира и его отражение в многочисленных жанрах и видах деятельности. Все это необходимо сочетать с обучением и общением. Экспрессивно-мимические, предметно-действенные и речевые средства служат инструментом взаимодействия. Жизнь в такой среде пробуждает у ребенка желание думать неординарно, создавая свои идеи и их воплощать. Это место для них станет платформой для культурного развития и социализации в обществе. Процессы совместного творчества, организованном на занятии, дети учатся быть активными, самостоятельными и ответственными. Задачей педагога является свобода творчества детей. Важно понимать, что медиаобразование в современном мире – это формирование как культуры медиапотребления, так и культуры медиатворчества, что особо ценно в условиях социально позитивной и ценностно значимой созидательной медиадеятельности молодежи. Медиа способствует росту и популярности, инновационно способствует росту и популярности направления профессиональной медиадеятельности, например, СММ и других. Формирование определенной точки зрения и жизненной позиции. Театральная творческая деятельность – это не только показ спектаклей. Например, сейчас в современном мире, чтобы выпустить показ спектакля, необходимо проделать колоссальную работу, включая от написания сценария до размещения афиш. Необходимо разместить видеоспектакли и сюжеты в различных ресурсах. Это видеоканал школы, группа школы в социальных сетях, написать аннотации к работам, разместить фотографии, сопроводить публикации в социальной сети инфографикой, хэштегами, смайликами и эмодзи. Развитие медиаобразования тесно связано с изучением и применением важнейших классических приемов создания медийной информации менеджерами, страниц, операторами, звукорежиссерами, монтажерами, режиссерами любого проекта. В то же время важно и освоение новых технологий, средств публикации, аудиовизуальных, инженерно-технических, программных средств разработки, автоматизированных устройств и их применения на медиатворчестве. Таким образом, роль медиаобразования в процессе театрально-творческой деятельности в системе дополнительного образования в общеобразовательной школе является практика художественно-творческой деятельности, моделирующая процесс эмоционально-интеллектуального развития школьника и его возможностей. Спасибо. Спасибо большое, Галина Андреевна. И мы подходим к концу выступления нашего круглого стола, и мне очень приятно передать слово Демидову Алексею Александровичу, который на протяжении уже с декабря месяца всегда находится рядом на наших обсуждениях модели, давал очень полезные и нужные советы. И разрешите мне дать слово старшему научному сотруднику Центра экономики непрерывного образования Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте Российской Федерации, заместителю председателя комиссии Ассоциации юристов России по развитию общероссийского
российской сети публичных центров правовой информации и бесплатной юридической помощи. Идеология, политика и правовые аспекты медиаобразования. Пожалуйста. Спасибо большое, Наталья Николаевна. Рад видеть и слышать коллег по цеху медиаобразования. Ну, про идеологию я, наверное, буду говорить уже в прикладном ключе. Вот прослушав выступление коллег, я понял, почему так уверенно глава Республики Саха-Якутия выступал у нас на Гайдаровском форуме месяц назад, заявив, что он собирается развивать мощно в республике кино и анимацию, и сообщил, что и какие он деньги готов на это давать, и какие у федерального центра просить. То есть вы мне показали, почему с 2014 года заложен такой прекрасный фундамент и такая уверенность. Ну и понимаем, что еще в прошлом году на Восточном экономическом форуме он эту тематику также поддержал. И, ну вот поверьте, политикам такого уровня нельзя ошибаться в посылах. И вот то, что вы делаете, это, в общем-то, очень хороший заход на идеологию и политику. Вы создаете фундамент для реализации того, что планирует сделать субъект Российской Федерации. Причем во всем его многообразии, начиная с дошколы. Ну, я очень рад, что мы с Ириной Ильиничной Комаровой в свое время заключили соглашение, когда она работу начала в МПАДО, в Международной педагогической академии дошкольного образования. И вот этот вот проект «Двоя», он сам по себе очень вкусный с точки зрения рекламы, и его просто вот тупо нужно использовать и продвигать, потому что, вот еще раз говорю, вы много чего сделали. Но поверьте, вас слышно будет не так хорошо, если вы одни будете выступать, какие вы умные, хорошие и правильные. Здесь нужно очень четко выстраивать всю парадигму сотрудничества с Крымом, потому что вот это вот коромысло Якутск, Ялта, она вот настолько привлекательна. Это опять-таки возвращаемся к политике и идеологии. Не буду зачитывать какие-то определения, ни к чему это все. Это первая позиция. Вторая позиция. Вы уже не первый год занимаетесь этой тематикой, достаточно успешно. Крым идет со своей стороны, ближе к культуре, но вместе с образованием. Вы идете со стороны образования, но точно, абсолютно подходите к сектору культуры вашему и собираетесь это делать вместе с ним. В одной из презентаций прозвучало чудное слово про смарт. Смарт-библиотека у вас уже есть, вторая в России. Смарт-город – это отдельная песня, и в отношении вот идеологии и политики. Мой друг и коллега Виктор Борисович Наумов написал красивую книжку «Сказки Дентонс». Если вы наберете Наумов «Сказки Дентонс», она появится, она есть в открытом доступе, свободном. И по-хорошему вот под эту книжку нужно делать анимационный и телевизионный контент. Потому что там говорится о том, что такое робототехника, что такое те самые умный город, вот эти конструкции, умный дом. Потому что завтра мы с вами будем жить в этих условиях и умного города, и умного дома. И как раз если ребятишки вместе с родителями и учителями начнут заниматься вот созданием такого контента, поверьте, это шикарный двигун. Здесь вы точно абсолютно сможете продвинуться достаточно эффективно. Ну, что могу сказать еще в части завтрашнего дня? Во-первых, спасибо Алексею Клементьевичу, что он выступил в пятницу на конференции в Санкт-Петербурге. Я так думаю, что Елена Виленовна отправит сертификат участника Алексею Клементьевичу для повышения его KPI отчетности. Но здесь не только это. Как один из сотрудников Центра экономики и непрерывного образования, я хочу пригласить коллег из сектора дополнительного образования детей. У нас в пятницу с 10 часов начнется экспертный семинар. Вы мне потом бросьте флажок, куда мне нужно сбросить информацию о том, как подключиться и прочее. Очень хочу, чтобы вы послушали там выступление. Это вот ведущие специалисты и нашей академии, и ФИРО, и НИУ ВШЭ будут говорить о том,
в каком состоянии дополнительное образование детей находится, и я бы очень хотел, чтобы коллеги похвалились, что они уже кое-что делают, и вот эти вот наработки системы ДОД Якутии в решении этих проблем, они, мягко говоря, очень актуальны и интересны. Отдельно, конечно, хочу спасибо сказать Анне Алексеевне Слепцовой за то, что она сменила профессию. Так по жизни получилось, что я Александра Дмитриевича Евменова достаточно хорошо знал. И знаю, сейчас он ушел, конечно, с позиции ректора Института кино и телевидения Санкт-Петербургского, но там хорошая школа. Я вот просто еще раз вижу, что вот хорошая школа дает хорошие результаты работы выпускников на местах. Это достаточно важная вещь. И в части правового обеспечения понимаем, что, дай бог память, 23 января прошлого года президент Российской Федерации подписал поручение, пункт 5, поручение 77, министру просвещения Российской Федерации и министру культуры Российской Федерации ввести в предметное направление общей школы направление, так условно говорю, кинообразование в школе. Фактически вы его уже сделали. К глубокому сожалению, Министерство просвещения совсем не проснулось в части реализации этого поручения. Я так думаю, что кто-то с кого-то за это спросит, но, во всяком случае, субъект Российской Федерации, который называется Республика Саха-Якутия, уже вполне может отвечать за реализацию вот этой нормы. И понимаем, что у вас руки развязаны полностью. Открываем закон о воспитании, смотрим статью 12 со значком 1. Каждая образовательная организация вместе с родительским сообществом утверждает и рабочий план, и программу своей деятельности. Это к тому, что вы совершенно спокойно можете делать то, что уже делаете в рамках реальности законодательства. То есть норму уже есть, и вы совершенно спокойно можете этим отчитываться как достижением. Не нужно бояться, когда Министерство просвещения спустит сверху указание, что вот медиаобразование – это нужно. У вас такая возможность есть. Еще раз огромное спасибо за то, что вы есть. Очень надеюсь, что мы с Ириной Ильиничной Комаровой будем работать тоже и вместе с вами. К сожалению, как-то так получилось, не привыкли ее к участию в этом мероприятии, хотя, в общем, вполне себе до школы будем вместе развивать. И в порядке информации, что я хочу сказать. Крым фактически уже создал у себя кластер креативный. Для Якутии я еще не видел в документах, чтобы это было заявлено. Президент об этом говорил, но пока еще слов правильных нет. Так получилось, что мы с Ириной Ильиничной, как раз в бытность, когда я в Питере работал, написали статью «Креативный кластер для Петербурга». Это 2014 год, но, поверьте, вполне себе актуальная до сегодняшнего дня. Если вы посмотрите на эту статью, там структура, как создавать кластер. И здесь я точно абсолютно готов вам помогать в организационно-методическом и, впрочем, обеспечении. И самое главное, самое последнее. Спасибо большое за дорожную карту, за очень четкий нормативный документ, фактически уже готовый по фиксации этой тематики. То есть если Алексей Клементьевич подписывает приказ, мы говорим о том, что один из субъектов Российской Федерации запустил работу по реализации пункта 5 поручения 77 президента Российской Федерации на территории, в данном случае, муниципалитета города Якутска. Как будет устраиваться политика в улусах и иных организационных, административно-территориальных структурах Якутии, вопрос третий. Но вы уже сегодня лидеры. Поздравляю, спасибо большое. Спасибо большое, Алексей Александрович. И вы, как всегда, очень точно подвели итоги работы нашего круглого стола. Спасибо большое нашим всем выступающим, потому что каждый пытался внести какую-то лепту, рассказать и отразить, значит, моменты нашей модели. Нам приятно слышать оценку той большой работы команды. Но я говорю еще раз о том, что мы с вами очень плодотворно поработали. Все, что мы, вот поездка в Крым, наши встречи, ваши такие дельные советы на первом старте в декабре,
декабре месяце мы попытались это воплотить в нашу модель. По итогам нашего круглого стола предложения будут дополнены, модель будет по итогам февральского совещания утверждена, так что можно смело рапортовать о том, что город Якутск модель утвердил. А нам я хочу пожелать очень плодотворной, интересной совместной работы. Завтра интересный день, он очень насыщенный. Уважаемые коллеги, значит, к нам присоединятся коллеги, значит, нашей столицы северной на мастер-классы, которые будут проходить по якутскому времени с 10 утра. Первый блок дает Якутск, и второй блок у нас, значит, с 14 часов якутского времени, но с 15 часов, получается, с 15 часов у нас на площадку выходят наши коллеги из Крыма. Так что мы будем вас ждать, с удовольствием примем участие, и, значит, в завершении завтрашнего дня мы подведем итоги на итоговом февральском совещании. Спасибо большое всем за работу, доброго здоровья, хорошего настроения и удачи. Спасибо большое. До встречи. Спасибо. Спасибо. Очень рады всегда видеться. Успехов всем. Тоже очень Да. рада. До свидания. Спасибо. До завтра. До завтра. Всего доброго. Ждем. Спасибо большое. До свидания. До свидания.